Сьогодні Верховна Рада провалила проект закону, який готувало ваше міністерство щодо посилення відповідальності за порушення виборчого законодавства. Детальніше, що що ви пропонували, і хто не голосував? Да, действительно, сегодня был очень прискорбный факт. Министерство внутренних дел по инициативе Арсена Борисовича Авакова предлагало ввести уголовную ответственность избирателей, которые были готовы продавать свои голоса. Мы взяли европейскую практику. В Германии за избиратель, продавший свой голос, может понести ответственность до пяти лет лишения свободы или огромные штрафы. В Австрии и Швейцарии по три года. В Канаде по три года лишения свободы. Мы взяли, вели, предложили ввести ответственность. Штраф от 3400 до 5100 гривен за тому избирателю, который готов отдать свой Голос за пакет гречки или за несколько сотен гривен. К сожалению, это депутаты Верховного Рады не поддержали со второй попытки было собрано 222 голоса. Как всегда, не проголосовала фракция партии регионов, фракция коммунистов. Видимо, им удобнее работать в той ситуации, при которой избиратели могут продавать свои голоса совершенно купує голоси. Ну, можно и так сказать. Также мы предлагали увеличить ответственность уголовную за другие нарушения на выборах. Например, сейчас, если какая-то избирательная комиссия на выборах, например, в Киевраду или какого-нибудь мэра захочет сфальсифицировать результат, например, уничтожить все бюллетени и протоколы, то максимальное наказание будет до пяти лет лишения свободы. То есть, если эти граждане ранее не были судимы, это практически гарантированный условный срок. Фактически, результат выборов с десятков сотен тысяч людей может быть помножен на ноль, как это было по пяти известным округам Верховную Раду и это не будет безнаказанно. Арсен Ильич предложил повысить ответственность с 5 до 10 лет тюрьмы. В то время, как раньше, когда уголовный кодекс был только принят в 2001 году, было от 7 до 12 лет за такого рода преступления. Но затем, по инициативе членов команды Януковича, Портнова и Лукаш, в 2009 году специально был понижен планка ответственности за эти преступления. Зачем, мы понимаем. Для того, чтобы проще было договариваться с членами избирательных комиссий, для того, чтобы иметь возможность уговорить их пойти на нарушение закона, тем, что ответственность за это будет практически сведена к нулю. А, к, к сожалению... Курс... Так, к сожалению, депутаты Верховной Рады не вняли этому. Хотя все выступающие со всей фракций, которые выступали, поддержали на словах данный проект. Ну, видимо, регионы и коммунисты просто не выступали, не голосовали. Бойкотируют это. Ну, мы надеемся, что этот законопроект будет вынесен. Заново его номер 4741. Я хотел бы призвать всех народных депутатов, кто меня слышит, и всех граждан, которые могут воздействовать на народных депутатов. Давайте все вместе проголосуем за этот закон и сделаем так, чтобы избиратели, в первую очередь избиратели, понимали, что нельзя продавать свои голоса, потому что корень бед во многом, который есть в нашем обществе, это и есть избирание тех депутатов, тех кандидатов-президенты, которые их покупают.